на сцену приглашаются Рустам Шихзадаевич Юсупов, заместитель главы управы Рязанского района, Симонов Анатолий Васильевич, автор слов гимна Рязанского района, член Союза писателей Российской Федерации, председатель общества инвалидов Рязанского района. Уважаемые, глубоко уважаемые наши жители нашего района, глубоко уважаемые ветераны, сегодня для нас очень значимый праздничный день, День защитника Отечества. Каждый из вас в той или иной степени внес какую-то малую лепту, а многие и даже не малую, а огромную лепту. Я и сам служил 26 лет, полковник внутренней службы в отставке. Поэтому я знаю, насколько этот ратный труд сложный, непростой, и те достижения нашего государства, которые мы имеем сейчас и имели многие годы, а в свое время советского государства, они все были заработаны именно вами, ветеранами, именно вашим трудом, именно вашей бесценной лептой в это наше общегосударственное дело. Поэтому хочется сердечно, искренне поздравить вас от лица главы управы Рязанского района с этим праздником, пожелать вам огромного, крепчайшего здоровья, чтобы ваши каждый день приносил вам только позитивные и положительные эмоции, хорошие вести. С праздником, дорогие друзья! Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие жители нашего славного Рязанского района. Наша земля небольшой шарик, если по-большому рассуждать. А живем мы неспокойно, как на коммунальной квартире. То война, то еще что-либо, то вот теперь грипп этот изумительный. Но несмотря ни на что, Русь была, Русь есть, стало быть, и мы есть. Русь будет, и мы будем. Мы не будем, будут наши дети, внуки и прочее, прочее. Праздник, конечно, День Победы, это величайший праздник. Только, наверное, наш народ, наши воины могли справиться с таким отвратительным врагом, с таким грозным, с таким мерзким, подлым, как фашизм. Фашизма нет, а мы есть, мы всегда будем. И будем стихи писать, и стихи читать, и со сцены, и друг другу, а сейчас со сцены. Для жизни создан шар земной. Нет, нет ничего милее и краше то горе, что звалось войной. Вот оно у меня шелестит. Повержено бесстрашием нашим. Над полем стонет тишина, проходят тучи, шапкой рваные. Давно окончилась война. Врачуя боль, врачуя раны. Здесь тишина со всех сторон, не ищут асы своей цели. Затих войны зловещий звон, и пушки в ней тех заржавели. Не зря спокойствие сулит грядущий день земле и небу. Пшеница спелая шумит, готовая стать мирным хлебом. Невольно помня о войне, уходят строем в ночь туманной. Не верьте, люди, тишине. В тиши родятся злые планы. Я думаю, прошу прощения. Я приболел эти дни от лечения наших славных докторов. Одно лечили, другое покалечили. Но ничего, русского человека и это не свергнет.
с того пути, на котором мы стоим. Всех хочу поздравить еще раз с этой знаменательной датой. Всем пожелать здоровья, успехов. А главное, еще пожить. Ведь не молодые люди, в принципе-то, а жизнь одна у всех. А несчастье ходит за нами порой по пятам. Мы выдержим все. Еще раз с праздником, еще раз здоровья, хорошего настроения и сегодня хорошего времяпрепровождения. Поздравляем наших защитников Отечества, наших членов общественных организаций и советников. На сцену для награждения приглашается участник Великой Отечественной войны Кирсанов Виктор Иванович. Виктор Иванович, с праздником вас. Мы гордимся, как мы. Не спускаемся, остаемся здесь на сцене пока. Приглашается на сцену председатель Общественного совета Рязанского района, советник главы управы Лисицын Юрий Васильевич. На сцену приглашается заместитель председателя районной группы «Союз Чернобыль», член Совета ветеранов Рязанского района Дегтярев Валентин Николаевич. Праздника вашего. Здоровья. Приглашается Маланин Геннадий Иванович, член Совета ветеранов Рязанского района города Москвы. Геннадий Иванович, с праздником вас. Желаем здоровья, успехов. Орел Евгений Федорович, советник главы управы Рязанского района. Листопадова Галина Яковлевна, член правления общества инвалидов Рязанского района, капитан медицинской службы, главный терапевт Юго-Восточного округа. Приглашаются самые настоящие защитники Отечества, активный член Союза ветеранов Афганистана Юго-Восточного административного округа Жуков Сергей Федорович. Карпов Сергей Анатольевич, активный член Союза ветеранов Афганистана Юго-Восточного округа. Возьмите, да, подарок за него тоже берите. Также Золотов Виктор Петрович, активный член Союза ветеранов Афганистана Юго-Восточного административного округа. Приглашается будущие защитники Отечества, член молодежной палаты Рязанского района Ларюшин Артем Вадимович. Смоляков Данила Максимович, член молодежной палаты Рязанского района. Председатель правления общества инвалидов Рязанского района Симонов Анатолий Васильевич. На этом торжественная часть нашего праздничного мероприятия объявляется закрытым. Прошу наших почетных гостей спуститься со сцены.